Снимает. Да, да, да. Уважаемые депутаты, пока у нас есть небольшая пауза, позвольте мне в вашем присутствии обратиться к умерке а, Председателю комитета по защите прав человека, поскольку комиссия, комит... комиссия. комитет, комиссия, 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 комиссия. Хорошо, комиссия. поскольку данная комиссия а, еще с начала года не дала мне ответы, поскольку данная на последующие обращение не реагирует вообще и не собирается. Вашему присутствию я заявляю, что а, вчера собранием граждан в клубе мы решили, что данную комиссию уже с низким поклоном мы приглашаем в эту субботу на 10 часов в Майданский клуб и просим провести вас работу, потому что вопросов накопилось огромное количество. И все ответы, которые вы должны были предоставить, прошу вас привести и вручить мне лично. Если да, что мы должны. Синова-Майдан тоже привезите и вручите В субботу на 9 часов, в эту субботу. Хорошо. Благодарим вас. Хорошо, считали, это мы не официальное только в форма. форме. Ну так сразу озвучи объявление, Юля, вот это, зачитай объявление. Я только что дроботу э, показываю. Да, да, что что да не, ну подождите. Светлане еще одно за уважение. А в клубе села Майдан, магазина, развесили объявление здесь, в холле, оно о том, что данная сессия состоится 29.07 в 8.00. Еще сессия не таран. началась. Пожалуйста, еще не началась. Пожалуйста, на еще сессия, сессия не началась, подождите. Еще сессия не началась, Светлана Николаевна. Вы еще и не объявили сессию. Вот объявление сегодняшней сессии. Да. Прекратите базар! Базар прекратите. Александр У Николаевич. Сессия. Я вас попрошу. У нас не сессия, туда. Сессия, Незаконная сессия. 29 числа. По У нас Вы понятны, а Пожалуйста, снимите. А Когда сессия объявлена? 29 июля. За а за чергова сессия, а сессия скликается против 6 а годы. можно сказать. Я вам показываю Я покажу. Покажу. прошу тебя обратить внимание, я положу на стол. А, те, те, бумажки, которые распечатаны депутатом, здесь стоит число 30. Ну, это введение Соответственно, населения. да, население было обмануто. Мы сейчас вызываем милицию, фиксируем этот факт. Мы сейчас вызываем милицию и попросим А нет, уважаемые, это сейчас вообще преступление тут происходит. А что сейчас вы я тогда снимаю, собрались. Депутаты, сегодня мы собрались на Ради, mm -hmm. Ради. Всего депутатов 16, присутнее 11 правомочна. Э, э, нам на прав... на прав... не, на... не понимаю. На... Вякович, не мешайте, <су> <су> На сесію запрошені голови сільських рад Устіна Віктор Федорович, голова Олександрівської сільської ради, голова Бримінської сільської ради Кривоконя Олексій Сергійович і, і Головіка, голова Черкаської селищної ради Падалка Сергій Володимирович. На порядку денної відноситься питання про добровільне об'єднання територіальних громад. Треба нам завершити регламент. Я пропоную на регламент на доповідь 5 хвилин, на співдоповідь, якщо у кого які пропозиції, по 2 хвилини, 2-3 хвилини. У кого які пропозиції розпочати? Порядок денний. Голосуємо, хто за, проти, підтрималося одноголосно. Попрошу Тетяну Вікторовну зайняти місце для фіксації протоколу.

Шановні депутати, з вами провели роботу з даного питання, провели громадське обговорення в двох селах в селі Майдана Селіпролесня 22 та 24 липня, де населення дало згоду на добровільне об'єднання в одну територіальну громаду і присъєдиниться ці Провезнецької сільської ради до Привільської, Привільської сільської ради Олександрівської. Та Черкаська є, де центром буде об'єднана громада Черкаська селищна рада. На це ми все дали згоду. З вами в понеділок ми обговорили питання і прийняли рішення щодо прийняття проєкту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Сьогодні нам треба прийняти дане рішення, вже не проєкт, а дане рішення. Ми його будемо обговорити, воно у нас обговорено вже, зачитано, проведена. Ваша думка. Или мы сможем сразу сразу ставить на голосование? Кто за то, чтобы данное решение сразу поставить на голосование? одноголосно. ставим на голосование решение про добровольное объединение, про принятие решения про добровольное объединение территориальный аромат. Кто за данное решение, прошу голосовать. Одноголосно против, утримались, внимание. Решение принято передаем это решение до Черкасской совещательной рады, чтобы Черкасская совещательная рада передала его до Донецкой областной администрации. Дат начали работу по время Дня Добровольческого. Спасибо большое за за уважение. Не мое. Мы успеваем в сроки, что раз. Да, сегодня мы успеваем проводить. Всі видержуються, витримуються. Наші проекти всі подані до Державної адміністрації обласної на перевірку щодо законності, законів України, Президента України в сфері самоорганізації чи організації місцевого самоврядування та Конституції. Там було заявлення, що там в земельну ви про це знаєте, так? Пай, Вы не знаете? Знаете все? в архиве, все документы переданы до Державную архиву Ну, такая же, как мне это решение сессии взять? Вам нужно взять паспорт, поехать до архив, который находится у вас на улице В мы знаем В училище, в техникуме, в училище В училище В своем и отправить там решение о сессии С нами да. да. Через пять лет мы так и говорим, что можно к нам поехать науки На УКИ-2 На уки два. Да Он там есть как действительно, но не есть Ну поедете, пожалуйста, ці сесії. Сесії всі підшиті рішення сесії, лежать поедем. Вы кожного разу це ходит отметить и сама каже. Каждый да. раз мы це говоримо. да? А ответа не могу я депутати. Если закончилась, я работаю. Сейчас мы будем уже вороне, Просто кое надо Там три человека, там три женщины, три человека. Вы, я, не помню, кто Как я эти я найду и Да, это не не это паспорт. едет туда, на науку звали. Каждый день отрабатываем Хорошо, Поступив акт о а факте незаконной, незаконной сессии от а Туркіни, от а члена територіальної громади села мадам Туркіна Юлії Вікторовни, яка не зареєстрована на території сільської ради, ми будемо зачитувати. За подписью моей вообще-то... Не знаю, только на Викторовна. У вас все правильно, за вашу подпись. За подписью Геннадия Викторовича. короче. рама до села мадам Через свои уполномоченные дела Громады зафиксировали весьма все данные факты незаконного проведения сессии Крестьянского сельского совета, в чем были поданы стали на адрес кабинета Кабинета министров министра о порядка помещения и проведения сессии, нарушения статьи 46 закона Украины о местном самоуправлении Украины и неправомерные действия и уголовного Крестьянского сельского совета Сырова и населения села Майдан его прямого права доступа к участию в местном самоуправлении. Таких заявок о нарушениях и незаконных попытках проведения сессии было подано три в этом месяце, а именно 8 июля, 15, 27 июля и 27 июля. Два раза 27 июля. Нет, там предложение другое Также начинается. было подано заявление в МВД о нарушении порядка проведения сессии, нарушении закона в действии и у сельская сельского совета, Сырова Кисюхана Николаевна. Ее отсутствие на рабочем месте во время личного приема граждан в понедельник 27 июля что регламентировано и прописано в регламенте работы Крестьянского сельского совета. И является обязанностью данной посадовой особы. Таким образом, территориальная команда села Майдан вправе заявить о нарушении закона по этой подготовке происходит 27.07 -27 -27 и признании ее незаконной. Видя доказательства факта отсутствия повещения наказания села Майдана проведения сессии и вопросов о повестке дня данной сессии. І выставлені сайти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, де можна подивитися ці записи. Я ще раз заявляю, що сесії були проведені законно, що у нас були проведені обговорення. І в обговоренні мали участь в прийняті всі граждані, работаючи в організації, і бажаючи прийняти це участь в даних обговорення. Обяви. Були розміщені військи сюди, люди бачили і знали. Хто бажав провести право то я обговорював. Ваші які пропозиції з даного питання на сесії пройшли законно, ми проведені до обговорення. Я пропоную тебе депутати, сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Ми не будемо займатися з підтишка, як каже, повертаємося прямо. Да? І я зразу говорю, що я документально, і ваша голова. Предоставьте нам... Светлана Николаевна, а ну и мы и шли и маленькие и дети. Во-первых, Во вы даже не, не изучили видеоматериалы. Я с вами поздоровался. у меня еще вопрос. Министр обоих, как в Державную областную администрацию, спасибо вам все за работу. Спасибо большое. Всем да, депутаты, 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 депутаты. Ганьба такой сессии, ганьба таким депутатом. Это позор. Ваньба, ваньба. Вы, все, вы все преступники. Ваньба. Сейчас слышно преступление против громады. Подавай, подавай. Подавай. Я подам. Ваньба. Светлана, ваньба. Наталья Викторовна, я вас официально приглашаю на участие в гражданских в слушаниях по этому вопросу. Громада будет собираться вы знали, что оповещения не было, и вы мне это сами сказали, что оповещения не было. И вдруг оказывается, что мы тут все правильно провели. <music> Когда оно Это вас, депутатов, население не знало. О чем вы говорите? Вы сами, начиная сессию, говорите, что статья 46. сейчас не надо, не надо. Александр Правильно? Николаевич, руки да. не подам в жизни и будешь проклят на всю жизнь. Потому что ты обманщик. Ты сейчас проступил против громады. Ты меня уговаривал, чтобы я сначала Ефимову подал заявление, чтобы с Скроматорском присоединяться. Меня поставил в оману. А сам без подтяжка тут со Светланой Николаевной схемы крутишь. Ига. Бессовестный. Ты снял я эту схему? Не нуждаюсь, снял, я? да. Не нуждаюсь. Потому что ты не нуждаешься, не хорошо. Не чистый человек. Я не чистый человек? Да. Хорошо. Посмотрим, как вы будете очищаться. Я, я, я только хорошо покупаю, Оль, Оля, не стыдно. А где в, в чем я... в... В в в я... мне может быть стыдно? Оля, простите вы сейчас делаете должностное преступление мы это фиксируем это публично рабочий процесс это, это, комму... это, это надо коммунальный видеть. заклад вы сейчас ставите подпись на решение сессии которая заявлена громадой как незаконная вас представьте пожалуйста кто вы такой представьте пожалуйста на каком основании он должен представить? Я гражданин Украины, я фиксирую посадовый да, злочин. Вы, гражданин Украины, можете делать что хотите. Да. Вы имеете право представлять громаду? Пожалуйста. Я имею вы право. Не имеете вы не имеете права. Вы, не имеете права. вы, не вы такой лжец, как и Светлана Николаевна. Меня избрал народ, И меня избрал народ. И меня избрал народ. Где написано? Я вы? вам принесу. Где Если надо. У меня, допустим, так есть посвящение. Я прошу вас, представьтесь. У вас есть посвящение. Вот с этого и начнем. Представьтесь. А зачем я вам должен Представьтесь сейчас посадовый злочин. Происходит? на основании закона Украины Покажите. про регистрацию, про регистрацию? громадских организаций. Мы не громадская организация, <связано> мы население, мы и есть громады, шановные. Читайте законодательство. Вы человека, это не вся громада. Мы уполномочены здесь. Не, да? у вас не уполномочены. Покажите мне документы. Подождите, вы, я вас сейчас прошу представиться, кто вы такой. Покажите документы, кто вас Вы находите, вы на основании вы, чего я вам вы должен Назовите имя и фамилию, у вас удостоверение, вы должностное лицо, и сейчас вы находитесь в рабочее время. В рабочем на своей должности. Представьтесь. В законе Украины, если люди требуют могут. Смотрите, я, Дю, да, мне, я считаю, Нет, муж. поэтому, Все пожалуйста, отлично, отлично. кто вы такой. Это Ищем. депутат что вы? Я, это вы хочу, я, хочу от него услышать. Что это. вы прицепились? Да вас никто не спрашивает. Александр так, Александр. так, стой, так это не что спрашивает? Вы это вы это молча. Я зашел, да. я а вам не а даю разрешения, да. даже мало того меня снимают. Сейчас рабочий процесс. не А нам это не надо, вы по садовому слову. вы такие, что вы вот это Да Да выйдите отсюда. Выйдите отсюда. Я жду документы свои. О, подожди! А вы, а вы настоящие провокаторы, которые демонят процесс. Хорошо. Процессы, мы узнаем и про провокаторов. Да, Конечно. А вы, так а а вы прям так? так прикрываясь патриотизмом. А вы так делаете? Я думаю правоохранительные органы. Прекрасно. Мы, мы, мы ждем присутствия. Загальные сборы громадян 24 числа. Данный человек присутствует. Как проводятся загальные сборы? Так, Скажите, вот, я вам говорю, что данные загальные сборы не в соответствии с со законом проводились. 50% плюс 1% Регламент собрал... проведения громадских обговорений у вас отражен в сессии вашей сессии. Это не законно, сборы, а загальные сборы громадян. Это загальные сборы. Проверь, там правильно. Светлана Николаевна, входящий номер. И полностью подпись. Вот Тут посмотрите, как... как нам даются документы. Почему я должна требовать входящий номер, если это официальный документ? По садовой должности, Вы решили, Юлия Викторовна, я, я положена, подпишу, она, не, я не знаю. Тут моя подпись, потому что мы вместе, и Туркин... Не и... знаю. Тут два Хорошо, человека указаны. Давайте сейчас напишу, если вам этого недостаточно. Вы сначала сами научитесь оформлять документы правильно, потом введите а а Мы, не мы еще запросим вытаслили. ваши документы, уважаемые. Когда вы речку почистили на 15 миллионов, а там гуси до сих пор ходят. А вы мне лично говорили, что вы видели проектную документацию. Вы свою громаду обманули. И тут поставь вот, Туркина, и Туркина пиши там в шапке. Геннадий а когда вы зарегистрировали свои предприятия? Я ты А вы от вы сверзае избирательную да, линию и пишете, что вы предприниматель? Девя, я никогда такого не говорил. Вы это, никогда не говорили. проблема. А там не вы никогда не говорили. Кто не спрашивает, вы никогда Прошу. не говорили. Да. Хорошо, а я вижу, что вы предприниматель. Ну я не знаю. Ну, ну, я ваш. У вас суд построен на лжи и популизме, так что давайте не... и вот этим отдаете. Пожалуйста, пожалуйста. Суд, суд пожалуйста. и правоохранительные органы. И вы ни не имеете права. Меня так сейчас обвиняют здесь еще. Понятно? Я вам придел, есть, ко есть. Есть. есть ко мне претензии? Есть ко мне претензии? я же сказал, у есть. Вы что представляете? У, у вас такая культура, что вы даже не представляете с людьми, которые просят вас. Второй листок. пятьдесят две рублей. Чуете? Пятьдесят две что там отчет же по этому, по бензину. Не знаю, ты смотри, реформаторы честные, а. Пять лет служили на клан Ямуковича и Белоконова, а теперь они повернулись к Украине лицом. И опять через людей перегибаются. Геннадий Олегович, а служить Украине, пойди служить в армии. Не ховайте за спиной жизни. Я не ховаюсь, я открыл работу. И не ховайся свою дитину, яка повинна служить. Якое приносило уже на одну поездку. А ваша дети на детстве. Если у вас, Или у вас закон, вы думаете, такой есть, если у вас а куча а вопросов. Давайте не будете указывать, кто из нас должен быть. А, а что вы мне из... не указываете? Вы чего человек? указываете? Не, не указываете. Кто вы такая, вы что вы указываете? А Почему вы ты орешь? Почему повышаешь голод? Я голос? Почему пожилому человеку повышаешь голод? Боже мой, пожилой человек у нас здесь оказался. Который не уважает молодых людей. Оказался. а ты и не уважаешь жизнь. пожилых людей. Не за что Абсолютно. мне вас уважать. Вы, не за... можете... Вы уже столько раз в рае, что уважать не за что. Уж брехнями, как ты занимаешься, больше никто не занимается. Замечательно. Прошу вас зафиксировать, что... Замечательный Сыроватка Светлана Николаевна поставила дату и при этом не приняла должным образом. То есть входящий номер не поставлен. Поэтому я вынуждена возвращать эти бумаги и требовать входящий номер. И подпись посадовая особа, не просто. А тут еще нет даже подписи. Потому... Просто число поставила и все. Сейчас на наших глазах происходит оформление документов после незаконного проведения сессии. В то время как депутатам были предоставлены материалы для изучения, для того, чтобы постановить незаконный ход сессии, депутаты отказались. И теперь исполняющий обязанности главы президентской сельской рады пытается быстро оформить документы, передать неизвестному должностному лицу, который отказывается представиться. Откуда вы знаете, что это должностное лицо, которое не отказывается показать? Ну, я попросил, уже сказал, что вы. Не сказал, что не но отказывается предоставить документы. Бывает, своим делом, и не Пусть человек знает, что хочет. И не вступайте в политику, да. Это ж не политика. Полемика. И это не полемика, это фиксация фактов происходит. Фиксируй. Не Фиксируй. надо мудрствовать словами. Они Фиксируй. здесь не помогут. Фиксировать. Да вам слова не помогают, посмотрите. А вы пытались со мной говорить хоть когда-то? Я вас один раз видел только на пожаре, когда там была организация, когда пожарники организовали тушение я, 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 мы не обязаны с вами встречаться если вы mm -hmm. другой территориальной громады я свою обязан... а я гражданин, я, я, я я, я, свою я, я гражданин украины если я вижу преступные действия в действии посудовой особы, я могу обращаться в любой <с <с сельский совет в том числе и в ваш может конечно конечно ну, по-моему от, по от вас обращение не поступало нет, Но если вы не реагируете в устной форме, если вы обещаете по телефону перезвонить не перезваниваете, даже чтобы. Я не обязан вас... вам перезвонить. Ну а вы же а да, вы, вы дали говорите? слово мужчине. Ну, я, я перезвоню. Давайте не будем сейчас вот это на вечеру мы мы уже словам цепляться. Мы всегда. будем, потому что я простой а человек. Да, Действительно да, будет так, все. все. Если э, да, люди вам верить начинают, едем, а едем, вы себя так ведете. Все, все. Я сейчас. Примите, пожалуйста, акты в правильную форму. Он сейчас Мы ничего не зафиксировали. Вы нам не поставили входящий номер. Светлана Николаевна, я вам официально, как уполномоченный территориальной громады, Ставлю сейчас вызов. не не, брите, пожалуйста, на камеру вас, камеры, вас никто не уполномачивал. Вы кто-то Вы кто такой? Это, это вы кто? кто вас, это вам поучаствовать в выборах. Вы кто такой? И чтобы мне это заявлять. Так вот, пожалуйста, не вы не представленная особа, пожалуйста. Мне не, не надо вступайте надо в, полемику. в полемику, я сейчас говорите, я продолжу свою вы речь. Такой, вас никто не уполномачивал, вы врете просто на вас. Я вру. Посмотрите в шапке, написано члены территориальной команды. Громадянин. Громадянин Прилеснинской сельской рады. Нет, уважаемый. Какой у вас территориальной громады не Ах, даже так. Майданской а Теритаряная... не маятся. Да вообще а, прекрасно. А тогда... Прилеснин. Представьте, Представьте кто, кто вы такой? Говорит, Черкасская сельская рада. О, прекрасно. Мы вам давали запыт. Он пришел через горячую линию о уставе Черкасской сельской рады? Не пришел до сих пор? Ну, вот я, как уполномоченный территориальной громады, объявляю... Обращаюсь к вам официально. Так как это добровольное объединение территориальных громад от имени территориальной громады села Майдан, я прошу от вас предоставить документ устава громады села Черкасского для того, чтобы громада села Майдан могла изучить и дальше принимать действия к принятию решения о присоединении с громадой. Мне поставлен входящий номер, он никуда не занесен, ни в какой журнал реестра. При этом не поставлена роспись. я не знаю, кто мне это вручил. Посадова особо не зафиксировала свою личность. Она должна была написать. У меня не принят а. Я не могу отсюда выйти, у меня должен отзывать меня документы. Светлана Николаевна, проведите должностную работу правильно. Юля, хорошо, Юля, хорошо. Это зафиксировано, хорошо.

Светлана Николаевна, вы очень сейчас поступаете неправильно. Очень. И не думайте, что админ все это спишет, покроет вас. Вы сейчас нарушаете прямое... -го года. В здании так і продолжает висеть табличка об амброзії і о что що с ней боротьба. За неприйняття заходів у боротьби з амброзією, посудові та приватні особи несуть адміністративну відповідальність згідна статтю 105 АК України. Прикликаємо керівників підприємств, організацію всіх форм власності, землекористачів хліборобів, жителів області, не залишайтеся байдожими до захисту врожаю. А, а в том числе и здоровье людей, потому что амброзия является смертельным растением, от которого могут быть отчеты слизистой, очети мозга в том числе в сложной форме. И ну, могут даже повлечь смерть человека. А у нас селеман, когда косили амброзию? На сегодняшний день покосы не осуществлялись в этом году ни разу. На территории села прелестного они осуществлялись. Я лично была свидетелем трактора «Веселый Косил до территории села Майдан ни один трактор не доехал. И трава у нас колосится полным ходом, в том числе амброзия. Ребята, Ребята, куда? Куда? Уважаемые депутаты, я вас ставлю в известность официально, вас официально, вас официально в том, что вы все сейчас совершили преступление против территориальной громады. Да, я поставил вас в известность. Данная группа лиц проигнорировала все обращения о том, что мы, как актив громады, попросили их прекратить сессию, мы заявили о незаконности сессии. Но эти люди вели себя не по закону. Депутаты села Прелесная и села Майдан наблюдали все это. Согласились с теми действиями, которые проходили на сессию, тем самым подтвердили то, что они участвовали в недемократическом процессе. Потому что так сессии не проводятся, когда люди заявляют о нарушениях определенных. Эти нарушения нужно сначала изучить, заслушать выложенные факты, а потом принимать решение. А если тебе говорят, что сессия незаконна, и ты продолжаешь проводить процедуру проведения сессии, то ты участвуешь в преступлении. То же самое представители сельских советов села Приволье, села Александровка и села Черкасская видели весь ход данного процесса, согласились в нем участвовать, чем также явились соучастниками преступных действий. Я Туркин Геннадий Олегович. Как уполномоченная территориальной громады села Майдан буду подавать все эти материалы в суд для дальнейшего преследования данных посадовых особ по закону Украины и установления правовых норм в ходе данных фактов.